Всем привет! Вы на канале Элина и мы животные. И сегодня же я вам расскажу, как появились у меня все хомячки. Ну, у меня их достаточно много, аж целых 3. Ну, а пока я не начала, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы самыми первыми узнавать о новых роликах. Ну, да. Так. Начиналось все с моей хомячки. Джуни. Ну, вообще, начиналось все с кота. Ну да, начиналось это с кота. Но у нас сейчас истории про хомячков. Если вы хотите про морских свинок или кота, там тоже довольно интересные истории. Пишите в комментариях. Ну так вот, я купила Джуню по объявлению. Почему я ее купила? Я пришла домой к моему брату. У него был джунгарский хомячок по имени Пипи. Ну, его так назвал его младший брат. Он еще маленький, и он его так назвал. Довольно странное имя. Ну, его звали так. Он был серенький, обычный, в принципе, джунгарский хомячок. Он был довольно толстый такой. Ну, не как прям сирийский. Вот у меня тут сирийский его видно. И да, это его. Кстати, я его так и не назвала. Я его не знаю, как назвать. И он мне дал его подержать. И он еще что ли кусался. Да, он постоянно кусался. Но, несмотря на это, я все равно его брала постоянно в руки, когда приходила к нему в гости. И я как-то взяла его в руки, он такой пушочек был. Мне он так понравился. И потом я стала бабушку уговаривать, так как у меня были дома собака, 2 морские свинки, кот, ну и в принципе уже много животных. Так что я уже не просила родителей. Но в скором времени это узнали и родители. Бабушка уже согласилась все-таки на хомячка. Но потом это согласилась и мама, ну, и папу было несложно уговорить, так как ему все равно. И тогда мы нашли по объявлению, одно объявление, было 2 джунгарских хомячка, белые и белые, 2 девочки. Жила она не в хороших условиях, скажем так. Жила она в маленькой клеточке со своей сестрой, я так понимаю, и мамой. Ну, у меня тоже малыши с мамой жили. Ну, короче, с пластиковым колесом, домиком, ну и со всеми такими штучками, которые не предназначены для хомячка. Если у них еще и шар есть, то я не удивлюсь. Давали они ее кормили вареной картошкой. Да. Мы спросили, а чем кормите хомячков? Ну, мы знали, но просто спросить. Она говорит, ну, картошкой там вареной. Чё? Ну, и вот так вот. Ну, я, короче, так вот ее несу в баночке из-под йогурта. Ну, это была уже история. Вот так вот появилась у меня одна хомячка. Потом летом я сказала маме, что я хочу, чтобы она родила детей, чтобы она размножилась. Ну, короче, вы поняли. И она говорит, ну, окей, делай, что хочешь. Но я, правда, не летом. Летом она родила, какого? 25-го последнего месяца. Блин, я забыла. Я вообще не помню, как месяца так. Блин. Да, нормальный человек, не помнит. Ну, короче, последний месяц весны, 25-е. Она родила, или 24-го. Я просто 25-го домой уже пришла от бабушки и увидела это. Так что она, может, и 4-го родила. Ну, короче, от 24 по 25. И они подросли. Я думала оставить серенького,
Но все серенькие оказались мальчики, один даже умер, ну, кое-кто придавил его диваном, но это не я, простите. Меня тогда дома не было. Если хотите эту историю, то, ну, зачем, в принципе, рассказывать, ну, почему мы его так задавили, ну, он просто сбежал, я, по-моему, это все рассказывала. Ну, и мы оставили, короче, самую маленькую, самую такую к рукам, которую бы, я не думаю, взяли. Она так к рукам не лезла. У нас был серенький один, беленький. Они были самые ручные, мы их всех раздали. Причем, самое интересное, всех хомячков у нас взяли знакомые. Из OLX нам так никто и не позвонил. Да. Ну, в принципе, мы зато знаем, в каких условиях они живут. Ну, не очень хороших, но нормально. Самые худшие взяли это у мамы на работе. Я вначале даже не хотела давать, но я это не сказала. Потом маме говорю, мам, это переноска, наверное. Она такая, нет, это клетка. Ну и вот так вот у меня появилась вторая хомячка. Третьего хомячка мы купили вчера. Да, вчера. Он сейчас у нас спит, он постоянно спит. Ну, кроме ночи, конечно же. И он не очень ручной. Писали, ну, мы когда позвонили, сказали, что он ручной, но он не очень ручной, он постоянно прячется от рук. Я не знаю, придется его к рукам приучать. Но если вы хотите такое видео, потому что было такое видео, где я рассказывала, почему же ваш хомячок кусается, то там было, ну, достаточно много просмотров. И это значит, что у многих хомячководов, владельцев хомячков кусают хомячки. Так что я могу тоже такое видео снять, ну, как приучить к рукам. Мы его взяли тоже по объявлению в OLX. Вчера я маму тоже уговорила, но я давно ей говорила, что я хочу сирийского хомячка. Но она говорила, тебе нет, у тебя есть джунгарские. Но потом как-то вчера она по объявлению нашла и такая, типа, ну окей, будешь меньше в инете сидеть. И купила, ну, мы пошли с ней, и там было 2 мальчика и все остальные девочки. Я хотела мальчика, так что у меня был выбор. Но они были разные. Вот этот, по-моему, были рыжие, или у него полосочки, как-то он чуть-чуть отличается. Ну, чуть-чуть капельку. И вот так вот появился у меня Сирик. Он тоже жил в плохих условиях, в маленькой клеточке, на гранулах, в пластиковом домике, с пластиковым колесом. А так он попал теперь в хоромы. Сейчас я вам покажу моего Сирика и вообще, как дела у моих животных. Сейчас я это видео установлю. Шла к нашему Сирику. Я поставила тут вот такой вот стенд. И колесико мне мама по-другому поставила, чтобы было его видно. Давайте проверим. Я ему сегодня давала творожка 0%. Ну, давайте посмотрим, что у него в мисочке. Блин. Вот. Мисочки у него, в принципе, не густо. Давайте вот это мы все выложим на там вот в своем шалаше. Ну да, кто не видел видео ну, ура, мне купили хомячка, то смотрите, на моем канале есть такое видео, конечно же. Я его где-то, наверное, к 11 часам смонтировала только. Да, я где-то 2 часа делала клетку эту всю, переделывала. Ну и сейчас мы будем чуть-чуть добавим кунжутика и еще семечек других. Так. Вот такие вот семечки. Сейчас я их открою. Так, я их открыла. Камера, настраивайся. Так, пока я там ходила, хомячок уже проснулся, да? Ты проснулся. Как тебя назвать? Выходи. Сейчас я ему корма насыплю, и он пойдет, в принципе. Так, у меня что-то камера не хочет настраивать. Настраивайся. Так, все, настроилась камера. И теперь осталось это все перемешать.
Так. Сидит, сейчас мы его достанем. Я решила кунжута не сыпать, так как-то много вон кунжута. И ставим вот туда вот. Там вот у него куча места. Сейчас его надо как-то вызволить из дома. Может, морковкой? Кстати, тут был салатик. Ой, видимо, он за целую ночь весь салат ухомячил. Так, нет. Смотрите, какой Соник. Ну ты вообще так. Я не знаю. Этот домик очень сложно так, вытаскивать. Иди ко мне. Ой. Тут очень сложно, если честно. Хомячка. Ой, тихо. Сейчас я уберу камеру, а то так неудобно. Так. Я еле вытащила моего Хому. Так. Вот он. Так, стоп. Вот он, мой Хома. Я не знаю, как его назвать. Кстати, если вы хотите такое видео, у меня теперь появился мальчик, и поэтому я могу снять видео, как отличить пол мальчика от девочки. Ну, я, в принципе, знала, но чтобы был наглядный пример вам. Нет, я очень давно хотела сирийского. Они такие большие, клевые, и они были ручные, говорят. Но что-то я не вижу, что они ручные. Но они какие-то очень шустрые. Нельзя туда идти. Видите, как он у него... Сейчас мы возьмем его. Вот, блин, я просто знаю, что нельзя так брать хомячка. Вот. И вот такие полосочки тут на шейке, черненькие. Да. Ну, походу, высоты не боится. И спать он не хочет. Вот в клетке он всегда залазит в свой дом-шалаш и спит. А тут он не хочет спать на руках. Это еще маленький размер хомячка. Так, мой кот идет, так что нужно аккуратно. А он идет к клетке. Давайте его посадим в клетку, пока кот туда не залез. Прощай. Так, теперь посмотрим, как дела у моих джунников. У Мики и Евы, точнее. Так, за ночь они развернули колесо, так-то никого нет в домике. Вот они туда ходят в туалет, так что надо туда больше насыпать гранул. Смотрите, какой они бардачельник тут уже навели. Они все вон там, вон. Вот Джунька ко мне вылезла. Джунька, иди ко мне. Она может укусить, если резко ее брать. Пытается укусить меня. Я тебя не боюсь, Джунька. Девочки, они какие-то такие, им на тебя пофигу. Вот Мики, она байгуска, и Джунька такая какая-то кусучая. Им, если честно, на тебя все равно. Главное, чтобы еду приносили. Даже не обязательно клетку менять. Сейчас мы возьмем нашу Мики. Мики у нас выросла. Да, как видите. Но она все равно почему-то не так сильно растет. Вот у меня были другие хомячата, они больше росли, чем Мики. Мики у нас маленькая какая-то хомячишка, и она трясется. Она уже как мама. То есть она по поведению стала... Вы это видите? Сейчас я вам покажу. Сейчас я туда приду. Нет, он не ест хомячка. Конечно же. Нет, если бы он ел его, то хомячок бы... Смотрите, что он делает. Он вот эту вот палочку вытащил и намусорил.
Беги отсюда, пока не попалась тебе. Она ж так еще мусорит, вы не представляете, как она мусорит. Смотрите, как она намусорила. Сейчас кое-кто будет из-за тебя пылесосить. У вас убирать надо, да? Макаки. Да, вот я вам повесила тут гамачок, который мы в эпицентре покупаем. Так. Чапи. Кстати, если вы хотите отдельное видео, как я приобрела вот эти вот этажи, то пишите тоже. Так, вот это вот все надо вот так вот сгребсти. И насыпать в корм ему. Так, ну, не будем его отвлекать от спания, потому что сейчас день. Только меня очень волнует, что он не пил разу. Вот просто. Давайте тогда... Там творожок лежит? Нет, он, по-моему, съел. Давайте тогда сейчас пойдем на кухню и посмотрим, что есть в холодильнике. Так, яблок у меня нет, говорю сразу. Что же мне брать? Я даже не знаю. Кроме помидоров у меня больше ничего нету. Я не знаю, приучали ли его к поилке, но сейчас я намажу соком помидора, и может быть тогда он попьет. Так, я решила все-таки... снова мыло. Не мыло снова. Я решила все-таки без вкусняшек всяких обойтись и приучить ее к поилке его самой руками. Так, для этого мне нужно вначале его поймать как-то из домика. Так, я его достала. И теперь закрою клеточку. И достанем сейчас поилочку отсюда. Так, я вот только достала поилочку и носиком дотрагивалась до шарика. Но он ничего не пил. И я думаю, может быть, он приучен к поилке, но просто пока не хочет пить. Я не знаю. Он засел в углу. И я не знаю, что с этим хомячком, но он какой-то не такой. Кстати, мостик тут немного не вмещается. Я думаю, его может все-таки убрать. Кстати, да, тут теперь стоит полочка еще, но все-таки вместилась. Вон. Сидит, моется. Ну что ж, подписывайтесь на мой канал и канал моих животных. Нажимайте на колокольчик, чтобы самым первым узнавать о новых роликах. Пишите в комментариях свою идею для видео. А всем пока-пока. Смотрите, как смотрит. Говорит, подписывайтесь. Подписывайтесь.